Здравствуй, дорогой зритель! Приглашаю тебя на серийную увлекательную прогулку по городу Душанбе. Мы посетим несколько значимых локаций, поговорим с интересными персонами и очень надеюсь, сумеем окунуться в атмосферу юного Душанбе. Первая остановка на нашем пути – это Таджикский академический театр драмы имени Абулкасима Логути. Будучи в этом театре и находясь в этих стенах, мы не можем не упомянуть несколько исторически значимых дат и событий. Осенью 1929 года был открыт Таджикский академический театр драмы имени Логути. Интересный факт – театр был основан на базе музыкального ансамбля Логути. А уже в 1933 году театру было присвоено имя Абулкасима Логути, таджикского поэта, писателя и драматурга. Логути оказал большое влияние на развитие театра в Таджикистане. Он впервые перевел на таджикский язык драмы Шекспира специально для постановок. В 1939 году был поставлен первый таджикский национальный музыкальный спектакль «Лола» и первый таджикский балет «Дугул». Именно в тот год театр получил звание академического. Один раз в Кишлаке, Сарихосор, Бальдживон. Это вот показывает по телевизору Шаршара, Васе. Вот такая вот сказочная страна. Горный Кишлак. Сейчас там библиотека на мое имя открыли. Потом там, где я родилась, там построили и музей, и библиотеку. Прекрасно. Я, конечно, туда делаю свое вложение благотворительное во всем этом. Как только мы пришли, вот нашу группу сюда, они пригласили нас, конечно. Сначала мы 1 год в Лильнабаде отработали. И мне сразу Ефим Исаевич Метельман, главный режиссер тех времен, он сказал: роль Эмилии будешь ты исполнять. У меня как будто прилив сил, кровь. Сейчас тоже у меня все дрожит. Кровь вот так пошла, все это, голову, все уже. Как будто я не я это Эмилия. Уже около меня не Мухамеджан Касымов, а Отелло, не Хайри Назарова, а Дездемона, которая невиновная. И этот Яго, мой муж-предатель, который одним платочком принес всем великую трагедию, одним платком. Видите, какое великое произведение. И в жизни так, что какой-то деталью враг может использовать и уничтожить самые лучшие. Но... Спасибо большое за рассказы. Мы сегодня находимся в стенах театра Логути. Что для вас этот театр? Ну вот, я даже сегодня на сбор коллектива, у нас до вас сбор коллектива был. Мы вспоминали ушедших, которые заболели вот этим вирусом, оплакивали. И для меня театр – это дом, это семья. Даже вот годы прошли, я даю еще большее значение. Но театр – единственный это вид искусства, где ты живьем придешь, увидишь живых актеров, живое дыхание, живое общение. И вот актер, который исполняет роль вот с самого начала, ты видишь потом верх кульминации, потом финал, ты, хороший зритель, уже идет за тобой, если хороший спектакль, хороший актер, он уже захватил тебя и приводит до вот этого вот финала, в каком состоянии. Смотрела на горы и говорила: когда я вырасту, я перейду эту гору, за этой горой будет большой город, я буду учиться там, учиться. Почему-то вот слово «учиться», я хочу учиться, учиться. И так и произошло. Оказывается, это не одна гора,
Потом на самолете я увидела через много-много лет. Это горы, вообще конца края нету. Я с гордостью это говорю. Вот у нас еще озеро есть в центре, да, у нас? Вот улица Путовского раньше называлась, теперь улица Исмоили Сомуны. Сейчас молодежное озеро называют, да? Если вы смотрели, я встретил девушку. Как раз там остров на этом озере. На этом острове там танцевали молодежь. И тоже мы лепту свою, комсомольская организация, комсомольцы, сажали деревья, вот все это вокруг там. Я с гордостью вспоминаю свою молодость. Столько желания, столько мечты, столько общения, дружба, какая-то настоящая дружба. Театр – это живой организм. Это живой организм, который должен жить. А живет он за счет людей. Мы за счет зрителей. В годы Великой Отечественной войны здесь ставили свои спектакли режиссеры эвакуированного театра Красной Армии Москвы. В 1991 году спектакль «Эдип» античного автора Софокла получил большой успех в Москве. Режиссер-постановщик и исполнитель главной роли Гощим Гадо стал лауреатом Государственной премии имени Абу Абдуллои Рудаки. В 2019 году театр отпраздновал свой юбилей. Крупнейшему театру страны исполнилось 90 лет. Я полюбил театр, слово. После окончания школы я поступил в Институт искусств, актерское отделение. И вот так судьба. Так что мы приехали сюда, студенты, окончившие это отделение, и работаем в театре. Ну, мы играли поначалу молодые актеры в массовках. В те времена очень надо было стараться, чтобы получить роли, когда смотрели список приказа, где определение ролей, мы всегда и другие, и массовка, вот, молодые актеры. А так, первая главная роль я играл пьеса Арбузова «Жестокие игры», роль Терентия. Это здание, это храм. Это храм такой общечеловеческий храм, где призывает людей к доброте, призывает быть хорошими, призывают, чтобы задуматься над жизнью. Это лечебница. Это лечебница, где этот вид лечения называется театрально-психосоматическая терапия. Если врач занимается одним пациентом, то здесь сразу в зале сидит 600 человек, и театр лечит их. Это лечебница человеческих душ. Вообще, место, где человек должен задуматься над жизнью и помаленьку стараться быть лучшим, призывать ко всему, что есть прекрасное в человеческом обществе. Вот так, коротко. Душанбе – это сердце Таджикистана. Я выросший вот в этом городе. И когда о Душанбе кто-то говорит что-то, вот, ну так, мне так больно. Я очень люблю свой город. Каждый вот закоулки этого города, я не знаю, от водонасосного до аэропорта, там, я не знаю, Южный, там, Гипрозем, вот центр города, где мы в основном вот бегали, играли. Для меня очень дорог. Там Зеленый базар. Но это как бы вот, говоря, это пятачок, где мы бегали и играли. Вот.
вокруг этого зеленого базара, вокзала. Я очень люблю свой город. Театры люблю. Всех наших горожан, душанбинцев люблю. Душанбинку люблю. Варзоб люблю, Рамид люблю. Каратаг люблю. Да вообще весь Таджикистан я люблю. Ман кунун аз бахри хифзи мамлакат зар медихам. Сар агар лозим шавад бахри ватан сар медихам. کشوری من جای بخت و خانه عشق من است. من دل خود را به این فرخنده کشور می دهم. خاندانم را وطن مانند مادر زاده است. خون برای خاندان و حفظ مادر می دهم. За период своего существования театр прошел долгий творческий путь. Сегодня, помимо репертуара театра имени Лохути, можно посмотреть спектакли драматического театра имени Маяковского. Труппа Маяковского переехала в здание Лохути в 2015 году и расположилась на 3-м этаже. Где бы мы ни были, если мы творческие люди, настоящие творческие люди, то они могут и в подвале работать, да, и в комнатушке могут работать. Но у нас, слава богу, условия хорошие, и мы как бы приспособствовались к этому зданию, к этой сцене, малой сцене, и в течение уже 4, скоро уже 5 лет будет, мы работаем на этой сцене, да, в этом зале маленьком. Мы уже как бы большинство наших спектаклей как бы мы родили в этом здании. И теперь у нас такая паника. Все актеры говорят, сейчас большую сцену нам сделают. И что теперь с этими спектаклями? Что мы будем с ними делать? Я говорю, как, что играть? Он говорит, как? Я говорю, ну нам вроде сказали, что там у нас будет и большая сцена, и малый зал. То есть в малом зале будем показывать те спектакли, которые мы уже здесь делали. На большой мы будем восстанавливать те, которые были у нас для большой сцены. И уже как бы новые. Он говорит, так что нормально, мы же как-то здесь начали работать, точно так же будет и там. Он говорит, а ну да. Хотел стать фигуристом, я очень люблю фигурное катание. Я очень хотел, но так как я живу в теплой стране, у нас не было льда, и эта мечта моя не осуществилась. Хотел стать еще и летчиком. Да, когда в детстве у тебя много этих, которые ты видишь, все это, думаешь, я хочу стать этим. Потом, по концу, когда я закончил, я думал, пойду на журналистику. И я с этой надеждой ехал после окончания школы. Ну, так получилось, что я попал в искусство, потому что там был перебор. Я бы не поступил, и я закончил школу в 95 году, это были сложные года, да, и не могли никак, там деньги нужны были. И мама сказала, она мне предложила, говорит, Бачам, иди в искусство. У тебя есть это, пойдешь, иди уже туда. Но на самом деле стал актером, я себя стал ощущать актером в этом здании. То есть это здание из меня сделало актера. Актера, который на самом деле стал потом понимать это искусство. И вот когда я уже стал это понимать, ощущать эту боль, боль в плане, знаете чего? Тяжести. Его очень сложно нести, тяжесть, боль, актерскую боль, боль театра. У меня в гримерке в Маяковском всегда была одна шкатулка, которую мне подарили в Украине в театре мои друзья. Эта шкатулка была у меня в театре. Она была абсолютно пустая, там ничего не положено, она была маленькая. Когда я уходил с Маяковским, ну когда уже мы собирали с гримерки, я... это, конечно, маразм, сейчас, может, я скажу. Но я когда уходил, когда уже полностью все собрал, свою гримерку, попрощался, и я увидел эту шкатулку, и я вспомнил, думаю, пусть это глупость, но я это сделаю. Я открыл эту шкатулку, пошел на сцену, которой уже половина не было. Я встал на середине сцены и сказал, если ты меня слышишь, этот дух, или я не знаю, что в этом театре, вот этот, который есть нас
которое я люблю, хоть что-то из этого здания, зайди в эту шкатулку, я тебя с собой заберу. Когда нам построят этот театр, и я тебя выпущу в этот театр. И может быть это получится. Калигула. О, извращенец. Меня на Калигулу позвали. То есть меня позвали не на Калигулу. Меня позвали участвовать в этом спектакле. Султан Усманов. Он пригласил, сказал: Хушет, у меня есть спектакль, я работаю над ним. Мне не хватает одного актера. То есть мужчину не хватает. У нас, говорит, женщин больше, и мне не хватает одного актера. Не хочешь ли попробовать? Мы давно хотим, как бы, чтобы ты у нас тоже попробовал. И заодно, говорит, попробуй, что, как. Говорит, небольшая роль, но, говорит, идем, мы хотим поработать. Я согласился сразу же, говорю, хорошо. Они мне дали пьесу, я забрал пьесу, пошел домой, прочитал. Это, конечно, эгоистично с моей стороны. Я забыл, о какой роли он мне говорил, потому что я забыл, потому что я стал читать, мне настолько по душе было, то есть мне понравилась роль Калигулы, не потому что это главная роль, а потому что я почувствовал что-то, что думаю, я его чувствую, это мое. Но я, конечно же, боялся, что думал, во-первых, языковой барьер. Я учился в таджикской школе, да, я учился в институте на таджикском. Я работал в Ахауруне, начал работу свою как бы на таджикском. И в Ахауруне все было как бы стихотворно, литературно. И русский язык у меня был очень плохой. У меня и сейчас плохой. Но ну, справлюсь, не справлюсь. Ну ладно. Прихожу к режиссеру, отдаю пьесу. Я говорю, у меня такое предложение к вам. Я говорю, я честно сказал, я говорю, я не помню, какую роль вы мне говорили, я забыл о нем, кто это было, что это. Я говорю, я вас хочу попросить, дайте мне Калигулу попробовать. И он согласился. Я человек природы, у меня стихия природа, то есть я природу очень люблю. Я безумно люблю эту природу, безумно люблю Таджикистан, этот город. Но что-то есть такое, что я хочу убежать от этого. Не знаю, я не хочу никого обидеть, да? Где-то менталитет меня душит. Где-то я вижу, как народ себя ведет не так по-человечески, как нужно, да? Хотя иногда говорят, это менталитет. Я говорю, менталитет ни при чем. Есть же какая-то золотая середина, которая была. Она была, но ее сейчас нет. Почему-то наш народ от крайности в крайности всегда. Хотя я всегда говорю, но середина же была у нашего народа. Где эта середина? Вот почему? Да. Я говорю, если бы этого не было раньше, я бы сказал, да, мы такие. Но у нас она была. Почему нельзя это вернуть? Он был юным. Он был юным. Даже эти старинные постройки были, но он был юным. Сейчас вот это все новое, да, высотки. Красиво, да, красиво. Но он не юный. Почему-то. Он такой, кажется, заезженный старый город. Лицо города, в первую очередь, это, конечно же, здание. Да, это город сам. Да. И второе, это люди. И на людей, когда смотришь, что люди, что здания, они одинаковые. Они пыльные. Люди пыльные. Настолько эта пыль села на них, что эту пыль стряхнуть очень сложно. Стряхиваешь, она больше окружает тебя, и ты не можешь отойти, потому что ты не успеешь отойти, она садится на тебя обратно. Вот эта пыль, пыль вот этой грани. Золотой середины нету. Нету той золотой середины, которая пыль настолько села, что когда вот она садилась, пораньше надо было стряхивать, чтобы она не засела. А сейчас она настолько засела, эта пыль, что ее стряхнуть очень сложно. Это пыль необразования. Это пыль бедности. Это пыль злости.
агрессии. Это в наших же руках. Если народ захочет, стряхнет эту пыль. Понимаете, наш народ забыл 3 важных слова, которые у нас было. То есть Европа, да, Запад у нас учились этому. Извините. Пожалуйста. Спасибо. А ты со мной помиришься? Ладно, мир! Только если еще раз нарисуешь, я больше с тобой не буду мириться. Пойду-ка я учить английский. А каким ты помнишь юный Душанбе?